Здравствуйте, дорогие друзья! Меня зовут Алиса Валинурова. Я являюсь студенткой 4-го курса Института филологического образования и межкультурных коммуникаций Башкирского государственного педагогического университета имени Мифтахиддина Акмуллы. Студенческая жизнь – прекрасная пора. Это не только учеба. Это время, связанное с молодостью и надеждой. Оно наполнено яркими моментами и незабываемыми впечатлениями. Студенческое время – это особые моменты жизни. В нашем университете каждый может найти себе занятие по душе, стать волонтером, участником коллектива художественной самодеятельности, членом научного сообщества. Студенты нашего университета участвуют в различных конкурсах, конференциях, пишут статьи, проекты. Наши студенты самые активные. Мы приглашаем вас на поэтический марафон «Литературные даты 2020-2021 года», подготовленный студентами 4 и 5 курсов под руководством преподавателей кафедры русской литературы. Отвлекитесь от обыденной суеты, окунитесь в этот чарующий мир поэзии, созданный Иваном Буниным, Александром Блоком и Николаем Рубцовым. В 2020 году мы отмечаем 150-летие со дня рождения Ивана Алексеевича Бунина, замечательного мастера изобразительного слова, который является первым из русских авторов обладателем Нобелевской премии по литературе. Его сочинения стали золотым фондом художественной культуры, неоднократно экранизированы, переведены на все европейские языки. Бунин широко известен нам как прозаик, однако он еще и великолепный поэт, получивший 2 Пушкинские премии. Его поэтическое творчество многогранно. Это и философская, и пейзажная, и любовная лирика. Бледнеет ночь, туманов пелена, в лощинах и лугах становится белее. Звучнее лес, безжизненней луна и серебро росы на стеклах холоднее. Еще усадьба спит, в саду еще темно, недвижим тополь матово-зеленый, и воздух слышен мне в открытое окно, весенним ароматом напоенный. Уж близок день, прошел короткий сон, и в доме, тишины не нарушая, неслышно выхожу из двери на балкон и тихо светлого восхода ожидаю. От зноя травы сухие и мертвы, степь без границ, но даль синеет слабо. Вот остов лошадиной головы, вот снова каменная баба. Как сонные эти плоские черты, как первобытно грубо это тело, но я стою, боюсь тебя, а ты мне улыбаешься несмело. О дикое исчадье древней тьмы, не ты ли когда-то был громовержцем? Не Бог нас создал. Это мы, богов творили рабским сердцем. Мы встретились случайно на углу. Я быстро шел, и вдруг, как свет зорницы вечернего, прорезал полутьму. Сквозь черные лучистые ресницы. На ней был креп. Прозрачный легкий газ весенний ветер взвеял на мгновение. Но на лице и в ярком блеске глаз я уловил былое оживление. И ласково кивнула мне она, слегка лицо от ветра наклонила и скрылась за углом. Была весна. Она меня простила и забыла. Осень листья темной краской метит, не уйти им от своей судьбы, но светло и нежно небо светит сквозь нагие черные дубы. Что-то неземное обещает, к тишине уводит от забот, и опять душа прощает
промелькнувший, обманувший год. Чем жарче день, тем сладостней в бару дышать сухим, смолистым ароматом. И весело мне было поутру бродить по этим солнечным палатам. Повсюду блеск, повсюду солнце, свет, песок, как шелк. Прильну к сосне корявой и чувствую, мне только 10 лет, а ствол гигант, тяжелый, величавый, кора груба, морщиниста, красна, но как тепла, как солнцем вся согрета. И кажется, что пахнет не сосна, а зной и сухость солнечного лета. О счастье мы всегда лишь вспоминаем. О счастье всюду. Может быть, оно вот этот сад осенний за сараем и чистый воздух, льющийся в окно. В бездонном небе, легким белым краем, встает, сияет облако. Давно слежу за ним. Мы мало видим, знаем. О счастье только знающим дано. Окно открыто, пискнуло и села. На подоконник птичка. И от книг усталый взгляд я отвожу на миг. День вечереет, небо опустело. Гул молотилки слышу на луне. Я вижу, слышу, счастлив. Все во мне. Темнеет зимний день. Спокойствие и мрак не сходит на душу, и все, что отражалось, что было в зеркале, померкло, потерялось. Да так и смерть. Да, может быть, вот так. В могильной темноте одна моя сигара краснеет огоньком, как дивный самоцвет. Погаснет и она, развеется и след ее душистого и тонкого угара. Кто это заиграл? Чьи милые персты, чьи кольца яркие вдоль клавиш побежали? Душа моя полна спокойствия и печали. Я не боюсь могильной темноты. И цветы, и шмели, и трава, и колосья, и лазурь, и полуденный зной. Срок настанет, Господь сына блудного спросит: был ли счастлив ты в жизни земной? И забуду я все, вспомню только вот эти полевые цветы меж колосьев и трав, и от сладостных слез не успею ответить, к милосердным коленям припав. В ноябре 2020 года мы отмечаем 140-летие со дня рождения Александра Александровича Блока, великого русского поэта Серебряного века. Творчество Блока многогранно. Это и любовная, и пейзажная лирика, и философские размышления, и стихотворения о революции. Одной из главных тем в его творчестве является тема России. Итогом размышлений Блока о ее судьбе стал цикл стихотворений «Родина», в котором он выразил всю любовь и привязанность к своей стране. Ты отошла, и я в пустыне к песку горячему приник. Но слово гордого отныне не может вымолвить язык. О том, что было, не жалея, твою я понял высоту. Да, ты, родная Галилея, мне, не воскресшему Христу. И пусть другой тебя ласкает, пусть множит дикую молву. Сын человеческий не знает, где преклонить ему голову. В густой траве пропадешь с головой, в тихий дом войдешь, не стучась. А
обнимет рукой, оплетет косой и статная скажет: «Здравствуй, князь! Вот здесь у меня куст белых роз, вот здесь вчера повелика велась. Где был, пропадал, что за весть принес? Кто любит, не любит, кто гонит нас? Как бывало, забудешь, что дни идут, как бывало, простишь, кто горд и зол, и смотришь, тучи вдали встают, и слушаешь песни далеких сел. Заплачет сердце по чужой стороне, запросится в бой, зовет и манит, только скажет: прощай, вернись ко мне. И опять с травой колокольчик звенит. Опять, как в годы золотые, в тристертых треплются шлеи, и вязнут спицы расписные в расхлябанные колеи. Россия, нищая Россия, мне избы серые твои мне песни ветровые, как слезы первой любви. Тебя жалеть я не умею, и крест свой бережно несу. Какому хочешь чародею, отдай разбойную красу. Пускай заманит и обманет, не пропадешь, не сгинешь ты, и лишь забота затуманит твои прекрасные черты. Ну что ж, одной заботой более, одной слезой река шумней, а ты все та же, лес да поле, да плат узорный до бровей. И невозможное возможно. Дорога долгая легка, когда блеснет вдали дорожный мгновенный взор из-под платка, когда звучит тоской осторожной глухая песня ямщика. Под насыпью во рву некошенным лежит и смотрит, как живая, в цветном платке на косы брошенном, красивая и молодая. Бывало, шла походкой чинную на шум и свист за ближним лесом, всю, обойдя платформу длинную, ждала, волнуясь под навесом, три ярких глаза набегающих, нежней румянец скручил окон. Быть может, кто из проезжающих посмотрит пристальнее из окон. Вагоны шли привычной линией, подрагивали и скрипели, молчали желтые и синие, в зеленых плакали и пели, вставали сонные за стеклами и обводили ровным взглядом платформу, сад с кустами блеклыми, ее, жандармы с нею рядом. Лишь раз гусар рукой небрежною, облокотясь на бархат алый, скользнул по ней улыбкой нежную, скользнул, и поезд вдаль умчала. Так мчалась юность бесполезная, в пустых мечтах изнемогая. Тоска дорожная, железная, свистела, сердце разрывая. Да что, давно уж сердце вынуто, так много отдано поклонов, так много жадных взоров кинуто в пустынные глаза вагонов. Не подходите к ней с вопросами, вам все равно, а ей довольно. Любовью, грязью или колесами она раздавлена, все больно. Я не предал белое знамя, оглушенный криком врагов ты прошла ночными путями, и теперь мы одни у валов. Да, ночные пути роковые развели нас и вновь свели, и опять мы к тебе, Россия, добрели из чужой земли. Крест и насыпь могилы братской, вот где ты теперь тишина, лишь щемящей песни солдатской издали несется волна, а вблизи все пусто и немо, в смертном сне враги и друзья, и горит звезда Вифлеема так светло, как любовь моя. Чертя за кругом плавный круг, над сонным лугом коршун кружит,
И смотрит на пустынный луг, в избушке мать над сыном тужит. На хлеба, на грудь соси, расти, покорствуй, крест неси. Идут века, шумит война, встает мятеж, горят деревни, а ты все та ж моя страна, в красе заплаканной и древней. Доколе матери тужить, доколе коршуна кружить. Думаю, что стихи сильны и долговечны только тогда, когда они идут через личное, через частное, но при этом нужна масштабность. Николай Рубцов, советский поэт. 3 января 2021 года Николаю Рубцову исполнилось бы 85 лет. Николая Рубцова называют поэтом русского севера. Часто в своем творчестве он вдохновлялся пейзажами нашей Родины. Мы вас приглашаем насладиться его поэзией, философской, о любви и природе. Я буду долго гнать велосипед, в глухих лугах его остановлю, нарву цветов и подарю букет той девушке, которую люблю. Я ей скажу, с другим наедине о наших встречах забыла ты, и потому на память обо мне возьми вот эти скромные цветы. Она возьмет, но снова в поздний час, когда туман сгущается и грусть, она пройдет, не поднимая глаз, не улыбнется даже, ну и пусть. Я буду долго гнать велосипед, в глухих лугах его остановлю. Я лишь хочу, чтобы взяла букет та девушка, которую люблю. Зимняя песня. В этой деревне огни не погашены, ты мне тоску не пророчь, светлыми звездами нежно украшена тихая зимняя ночь. Светятся тихие, светятся чудные, слышится шум полыни. Были пути мои трудные, трудные, где ж вы, печали мои? Скромная девушка мне улыбается, сам я улыбчив и рад. Трудные, трудное, все забывается, светлые звезды горят. В горнице моей светло, в горнице моей светло, это от ночной звезды. Матушка возьмет ведро, молча принесет воды. Красные цветы мои в садике завяли все. Лодка на речной мели скоро догниет совсем. Дремлет на моей стене ивы кружевная тень. Завтра у меня под ней будет хлопотливый день. Буду поливать цветы, думать о своей судьбе. Буду до ночной звезды лодку мастерить себе. Весна на море. Вьюги в скалах отзвучали, воздух светом затопив, солнце брызнуло лучами на ликующий залив. День пройдет, устанут руки, но усталость заслонив, из души живые звуки, стройный просится мотив. Свет луны ночами тонок, берег светил по ночам, море тихо, как котенок, все скребется о причал. Выпал снег, и все забылось, чем душа была полна. Сердце проще вдруг забилось, словно выпил я вина. Вдоль по улице по узкой чисто мчится ветерок. Красотою древнерусской обновился городок. Снег летит на храм Софии, на детей, а их не счесть. Снег летит по всей России, словно радостная весть. Снег летит, гляди и слушай. Так вот просто и хитро жизнь порой врачует душу. Ну и ладно, и добро. Я забыл, что такое любовь. И под лунным над городом светом столько выпалил клятвенных слов, что мрачнее, как вспомню об этом.
И однажды, прижатый к стене безобразием, идущим по следу, одиноко я вскрикну во сне, и проснусь, и уйду, и уеду. Поздно ночью откроется дверь, невеселая будет минута. У порога я стану, как зверь, захотевший любви и уюта.